фарбор или слетус, мес фарбор ставлю швес, мес карту, мес друге, юг мес эссом, мес шейма, мес фарбор каска кальбес, мес фарбор повидес, мес карту, мес друге, мес эссом, мес шейма. Как обезопасить дом от наводнения? Самый простой способ. Надо вывести снег, который вот вокруг дома, вывести на расстояние, ну, нескольких метров от дома и сложить в кучу, чтобы этот снег медленно таял бы. Вот так, как, допустим, здесь. Вот здесь была куча снега большая. Осталось немножко вывести. Тут еще было на полметра выше. И так по всей длине примерно 7 метров. Вот я все вынес. Ну, пытался тачкой, но это медленно. Вынес руками. Вон туда. В одну кучу сложил. Потому что у нас еще не сделано. Здесь гидроизоляция, здесь это временно, потому что здесь раньше, до этой, ну, как стояла еще пристройка, лестница вниз в подвал, поэтому нету гидроизоляции и бежит вода. Чтобы меньше воды было бы, быстрее оттаял бы здесь снег и земля, надо вывести лишние тонны снега. Таким способом меньше будет по ступенькам в подвал сочится вода. То же самое я сделал и от дороги вокруг дома. Ну вот так. Вот чисто и убрали. Гигантская куча ростом со мной. Будет медленно таять. И здесь то же самое. И здесь уже нету. Было до подоконника и выше. У нас уже стоит тут третий, наверное, день плюсовая. Во вторник, в понедельник было плюс 8, аж сегодня вторник. Плюс 5. Все тает. Сегодня немножко пасмурно. В понедельник была ясная погода, как летом. Вначале я сказал, что это самый легкий способ. Так что я ошибся. Это способ самый тяжелый. Самый трудный. Легкий способ это вообще ничего не делать. Лежать на диване и винить природу, что в этом году засыпало снегом и нас всех затопило. Так что не ленитесь, откапывайтесь от снега. Мес фарбор или слетус, мес фарбор ставлю швес, мес карту, мес друге, юг мес эссом, мес шейма, мес фарбор каска кальбес, мес фарбор повидес, мес карту, мес друге, мес эссом, мес шейма, мес фарбор или слетус, мес фарбор ставлю швес, мес карту, мес друге, юг мес эссом, мес шейма, мес фарбор каска кальбес, мес фарбор повидес, мес карту, мес друге, мес эссом, мес шейма, мес фарбор повидес, мес карту.